Всем привет! С вами Ксюша. И сегодня я снимаю видео о моих подарках на День Святого Валентина. Так как сегодня еще не наступил День Святого Валентина, и у меня уже куча подарков. Первое, это была вот такая вот Валентинка, лав. Тебе котенок симпатичный, удачи, радости, любви. Если человек романтичный, мечты каждый свои. Подарила мне моя лучшая подруга. Такой, она подарила мне такие